Всем привет, дорогие друзья! Сегодня последний день лета. И как бы нам не хотелось лето отпускать, у нас впереди осень, и хочется уже творить осенние украшения. И я достала эти бусинки. Это агат, Ботсвана. Посмотрите, какие они чудесные. 8 на 14 миллиметров, и покупала я их в магазине BB Craft. И каждая бусинка со своим рисунком. Можно долго рассматривать их, конечно. Ну и начала я еще подбирать материал. Вот такие бусинки у меня еще есть, агата. Посмотрите, такие цилиндрики. Это давно я покупала бусинки на сайте AliExpress и делала украшения. Но потом оно мне разонравилось, я решила его переделать. Посмотрите. Полосатые какие красивые. Ну, всего лишь 4 штучки, но ничего. Мы же умеем делать из ничего. Конфетку можем сделать. Ну и, конечно же, надо подобрать кулоны. И я нашла вот такие 2 кулончика. По форме одинаковые практически. Но размер немного меньше. И светлее вот этого кабошончика. Как вы видите, я поставила здесь вот такой бейл. Показывала я вам их часто. И здесь очень удобно, петелька раскрывается и можно подвесить любую подвеску. И у меня хорошо прошел этот бейл в отверстие. Я зажала, и он держится отлично. На мой взгляд, если не висеть на кулоне, он будет держаться и никогда не потеряется. Ну, а этот бейл, он немного, то есть кабошон, потолще. И уже такой бейлик не подошел мне. И я решила сплести. Хотя у меня был подходящий бейл вот такого плана. Может быть, кто-то знает, видел или покупал. Он раскрывается и можно вставить в отверстие. Но я что-то решила отложить его и сплести бейл из бисера. По цвету хорошо подошел. Такой коричневый бисер. Приятный такой цвет, шоколадный. И я думаю, будет неплохо смотреться в украшении. Ну и, конечно же, как вы поняли, у меня фурнитура будет бронзовая. Очень хорошо подходит к этому камню бронзовая фурнитура. Я не знаю, может быть, и подошла бы под серебро, но мне больше нравится бронзовый цвет. И есть у меня еще вот такие бусинки. Целая ниточка. Вот такой еще агат, но они матовые, они не блестят. И много здесь темненьких бусин. Я буду, наверное, здесь выбирать с рисунком полосатенькие бусинки. Возможно, мне пригодится это. Так как я хочу 2 же украшения сделать, у меня 2 кулона. Практически одинаковые, только, как видите, цвета разные. Тоже полосатый, какой красивый рисунок. И вот этот потолще, и он потяжелее немного. Это сзади будет такая полосочка здесь. Ну, ее практически не видно. Вот эти темные бусинки есть несколько, да? Вот эти, например, одинаковые бусинки. И вот эти бусинки уберу и поставлю, наверное, к этому кулону. А остальные светлые все будут с этим кулончиком. А вот эти, наверное, бусинки к этому кулончику. Вот такие у меня планы сделать осенние 2 украшения. Здесь не будет у меня ничего сложного. Просто я буду набирать на ювелирный тросик. Ну и какой-нибудь интересный набор буду придумывать. Фурнитуры достаточно бронзовой. Даже вот такие бусинки я приготовила. Возможно, я их поставлю с вот этими цилиндрическими. По форме они хорошо подходят. Ну и буду интересные моменты показывать вам. Колье у меня готово, и покажу его в конце. А сейчас я хочу сделать еще сережки. Оставила вот такие 2 бусинки. Беру вот такой тоненький пин с шариком. Подобрала вот такие шапочки малюсенькие. И вот такую бусину проставочную. Сначала я набираю шапочку, бусинку. И вот такая у меня интересная получается шапочка, посмотрите. Бусинка у меня не закрывается шапочками, а вот так смотрится. И теперь я хочу закрутить здесь пин
в несколько оборотов. И вот так, смотрите, я держу, придерживаю круглогубцами. Хорошо подтягиваем шарик и вот так загнули. Теперь переставляем круглогубцы вот так и пальчиками поправляем. Но теперь мне понадобится еще плоскогубцы. А я хочу, чтобы эта подвесочка у меня располагалась на вот таких палочках. И сразу я закручивать буду вместе с этой палочкой. Вот так у меня получается. Я буду придерживать плоскогубцами. Ну и здесь я беру уже, хотя можно и руками попробовать. Переворачиваю и закручиваю. Теперь мне нужен инструмент. С зубчиками я возьму плоскогубцы. Можно подкрутить еще, но я думаю, достаточно. И обрезаю. Теперь этот острый кончик надо закрутить. Подкручиваю его, и его не видно. Получилась у меня петелька. Если немного уходит в сторону, можно поправить. И вот такая подвесочка получается. На палочке я хочу такие длинные сделать. И, скорее всего, вот такие пусеты поставить. Можно, конечно, и поставить вот такие, но я померила, очень длинные получаются, так как вот здесь у нас ушко и длинноватый, я думаю. Ну, а здесь они уже будут на колечко крепиться. Берем колечко маленькое и соединяем. Вот такие длинненькие получились серьги. Так, сейчас я еще вторую сделаю. И еще хочу один вариант показать. И второй вариант сережек. Вот такие две бусинки я отложила. Это немного бракованная. Как видите, это не скол, но это гладкое все края. Немного видно, я в украшение ее не поставила. Но можно поставить в серьги такую бусинку. Я думаю, если поставить вот такую шапочку, и этот дефект можно прикрыть. Практически его не видно будет. Вот так будет выглядеть. Ну, а сверху можно поставить маленькую шапочку. И получается вот такая подвесочка. Или шапочку можно другую. Вот так тоже неплохо. Или, наверное, поменьше. Вторая хорошая бусинка. И вот такие две светленькие будут бусинки. Теперь отгибаем. Здесь мне нужна петелька. Сделать красиво петельку. Здесь она немного прячется. Отверстие крупное. Шапочки. И здесь я хотела бы подвесить что-нибудь подвесить. Листик, например. Ну, а это будет у нас верхняя часть. И здесь мне тоже нужно загнуть петельку. Оставляю я примерно 8 миллиметров. Откусываем. И берем круглогубцы. Зажимаем так край, чтобы он не выглядывал. И закручиваем. Придерживаем, чтобы пин не болтался снизу. И закручиваем. И получилась такая же, наверное, по диаметру петелька у меня. Но придется мне колечко надевать. Здесь крепить. Здесь неудобно будет крепить. Мне, наверное, петелька маленькая получилась. Хотя можно было и побольше сделать. И сразу прикрепить к пусете. Вот такие пусеты подобрала. Покупала я их в Дом бусин. Листики. Ну и здесь я хочу тоже вот такой листик подвесить. Здесь я уже, наверное, раскрою пин. Вот так отгибаем. И вот так можно подвесить подвесочку. И обратно пин нам надо завести в отверстие. И вот так будет болтаться листик красивый. Ну и теперь мне нужно взять колечко. И прикрепим бусинку. Так, возьму плоскогубцы и закрываем колечко. И вот такая у нас получается сережечка. Будет крутиться
И сам листик, он двухсторонний, что хорошо. И здесь листики, и здесь листик. И сейчас я сделаю также вторую. И у меня еще оставались бусины. Я их сразу отложила, вот такие светлые. Так как они к украшению не подходили, я из них тоже сделала серьги. И тоже подвесила подвесочки, только в виде цветочка. Они двухсторонние, вот что мне нравится. Если будет перекручиваться эта вся конструкция. И такие простые швензы, крючки. Здесь бусинки светлые. Такие получились серьги. Сейчас я сделаю другие серьги и вернусь. И вот такие украшения у меня получились. Очень понравились мне вот эти бусины, и форма у них красивая, необычная. И я подобрала вот такие проставочные бусинки. Совсем недавно их покупала. Подходят тоже по форме. И вот такие. Между ними я ставила маленькие бусинки 2 или 3 миллиметра, чтобы вот так удобно можно было сгибать, оно двигается, и не ставила шапочек, чтобы не закрывать такие красивые бусинки с рисунком. Просто проставила бусинки маленькие, поставила вот такую застежку. Здесь у меня удлиняющая цепочка, можно увеличить. Вот такая ладошка, очень красивый кулон. К этим серьгам, то есть к этому украшению подходят вот эти сережечки. Возможно, бы эти подошли по цвету только, но форма у них другая. Хотя можно и носить и с этим украшением, я думаю. Ну, а к этому украшению вот такие, такими палочками. Такой винтажный стиль получился, мне кажется. Такие подвески длинные и цветочки. Такие пусеты красивые. Смотрятся здорово. И второе украшение. Вот так я поставила бусинки. Между ними тоже бусинки 3 миллиметра. Здесь поставила вот такую ажурную бусинку. И так смотрится оригинально. И хорошо здесь вписался бейл. Украшение примерно 50 сантиметров. И можно удлинять примерно 4 сантиметра здесь. Такой листик на окончание красивый. Такая же застежка-карабин. Удобно раскрывать. Вот такие два украшения получились. Можно сказать, похожие, но форма бусин у каждого разная. Эти два украшения у меня будут в продаже. Выставляю на ярмарке мастеров, как всегда. Ну, а если кто-то захочет приобрести, пишите, договоримся, как всегда. Цены у меня приемлемые. У меня остались вот такие 3 бусинки, но они совсем разные по цвету. И можно сделать браслетик, темное, среднее, светлое. И вот такие круглые остались. Возможно, если кто-то захочет, я сделаю браслетик. Ну и в комплекте идут к украшению сережки. Вот такие оригинальные получились украшения, на мой взгляд. Жду от вас комментариев. Как всегда, интересно ваше мнение. Пишите. Будем общаться. Не забывайте подписываться на Яндекс.Дзен. Ну а я с вами не прощаюсь. До скорых встреч!